Я скажу просто, что запись пошла. Все, пошла. Запись пошла. Пожалуйста, Яна. Мне сказали, что я иду по городу, будто в нем никого нет. Это бред. Я иду по тронному залу, в котором трон мой заняли, чтобы сделать фото на память и показать друзьям, мол, смотрите, какая я царственная мышь. Долго ли ты на нем усидишь, серая? Ты же не крикнешь с трона, верую. Кто ограничит меня, мерую, мерить меня кто будет? Ты ли? Сидя в своем обустроенном тыле, может, и мерить ты даже не в силе, а все равно пробуешь. Я хвалю тебя, заслужила. Твоими силами я стану великую и буду ходить по городу между толпою безликую, будто в нем никого нет. Чтоб соответствовать вашим бредням, как на рыбалке буду вылавливать сплетни и жарить на ужинах. Ты же так делаешь, чем я хуже. Я тоже умею готовить ужин. Электричество поцелуя. Я дарила тебе свой заряд. Силой тока тебя ревнуя, я амперами мерила взгляд. И была я источником тока. Замыкала несложную цепь. До тебя я была одинока, а с тобой стала вольной, как степь. В вольтах числилась наша победа. Вкус улыбки дороже наград. В этот день я количество света измеряла количеством ватт. Напряженная нежность объятий, предсказуемость стройности плеч. Я заплатана складками платья, и ты должен меня уберечь. Звали в гости, выпить чаю, предлагали мне конфет. Я, увы, не замечаю, что звонит мой на филет. Лучше бы вы не вспоминали, где была я, что пила. Рано утром поздно встали, и друг другу как дела. Я живу без обязательств, в голосе небрежный тон. Мне не нужно доказательств, что мой дом почти притон. Каждый день чужие гости и родные чужаки. Мы обгладываем кости, сидя молча у реки. Мы живем чужие сплетни, компостируем мозги, а на праздничные обедни покупаем свечи. Жги, зажигай чужие жизни и соли слезами щи. Я верна своей отчизне, только где она? Ищи. Умирала швея и теряла уже нить сознания. И в бреду лепетала она, я еще буду шить. И тупела игла, упрощая конец мироздания. И хирург дошивал, что швея не смогла завершить. Я подошел к этой девочке с бантом. Мне уходить не хотелось. Я пил Балтику, она Фанту, а планета вертелась. Я говорил этой девушке тихо, чтобы ко мне присмотрелась. Но мне она отвечала так лихо, что... Планета вертелась. Если б вы знали, какую ценою я поплатился за смелость. Но эта женщина будет со мною, чтобы планета вертелась. Ну, это как тост. Спасибо. Все, 5 минут. На самом деле, 3 минуты.